вдоль суслов картошка, над городом бомбежка, сирен протяжный вой, а там лежит картошка вблизи передовой. Хорошая картошка лежит себе и ждет, когда же к ней Алешка по снегу приползет. И кажется Алешке, что словно бы вчера он песню о картошке горланил у костра. Поход ходил с отрядом, устраивал привал, и вовсе про блокаду никто тогда не знал. Темнеет за окошком декабрьский рассвет, в квартире нет ни крошки, Алешка знает, нет. Вчера еще доели, теперь до завтра ждать, а там ведь не успели картошку-то убрать. Лежит себе картошка у пулкинских высот, ползет в снегу Алешка, с поземкой уползет. Свистят над ним снаряды, не спится по пути, Алешке очень надо картошку принести. Придет с завода мама, засветит огонек, картошки вкусный самый увидит котелок. В цеху она снаряды точила день и ночь, и надо, очень надо сражаться ей помочь. Извилистой дорожкой Алешке след пролег, ползет, ползет Алешка и тянет котелок. Врагов чего бояться, обойся не убьют, вот наши, коль нарваться, немедленно вернут. У них приказ на это, мальчишек не пускать, негоже всяким шкетом под пулями шнырять. Понятно, что негоже, понятно, что запрет, но есть-то надо тоже, а дома крошки нет. Земля еще как камень, промерзла просто жуть, попробуй-ка руками такую ковырнуть. А он лежит, копает под грохот канонад, и Гитлера ругает, и всех его солдат. Алешка-то, Алешка, мы помним этот год. И мерзлую картошку, и гордый вперед. Линфронт пошел на запад, к победе прямиком. Хоть не был ты солдатом, ты был фронтовиком.